волшебную страну эльфов и гномов, где, как всем известно, в кисельных берегах текут молочные реки. Если не торопиться и действовать аккуратно, в тарелке получится карта страны с озерами, реками, ручьями и океаном вокруг. Мы долго возимся, а потом сравниваем, у кого же лучше получилось, у меня, у мамы или у папы. Папа даже умудрился построить какую-то гору из киселя и уверяет, что именно из нее течет вот эта молочная река. Пока мы рассматриваем картины в тарелках, гора расползается, и получается мутное море. Мы с мамой смеемся, а няня ворчит. Ну вот, собрались младенцы, баловство одно. Так, ладно, Масявка, доедаем быстро кисель и спать. А сказка будет? Будет. Сегодня моя очередь. А можно ты прямо сейчас начнешь, чтобы знать про что? А потом я пойду чистить зубы и умываться. Ну, давным-давно... Когда и солнце было ярче, и вода мокрее. Господи, откуда ты это взяла? А это Полюшка так сказки рассказывает. Так, не мешайте мне. Так вот, давным-давно жила-была в Москве семья. Мама, папа, няня и маленькая девочка. Папу звали папой. Маму папа назвал ее Юленька, а мамины сестры Люськой, а брат Пунечкой. А брат — это дядя Лапа? Ну, допустим, что он. Хотя в жизни его никто так не зовет. Только одна маленькая девочка. А вот девочку очень долго называли всякими разными словами, но никак не по имени, потому что имени у нее не было. Это про меня сказка, да? А приключения будут? Будут. Давайте заканчивать. Пересаживайся. Интересно, что здесь внутри? Открой аккуратненько и посмотри. Ну же, человечек, смелее! Это будет теперь твоя любимая игрушка. А теперь пойдем спать. Ну, спокойной ночки. Завтра будет утро, опять будет волшебство, и опять будет счастье. Месяц над нашей крышей светит, вечер стоит у двора. Маленьким птичкам и маленьким детям спать наступила пора. Жизнь продолжалась, но счастье не наступило. В эту ночь, с 13 на 14 февраля, арестовали и увезли папу. Мне шел тогда 5-й год. Пропали конфеты, фрукты. И вкусненькое появлялось теперь крайне редко. Есть новости. Вот смотри, пришла открытка от папы. Открывай, мам, скорее читай, что там. Папа писал, что уехал очень далеко, и писать будет редко. А когда заработает много денег, вернется и купит мне много игрушек. Открытка была испачкана углем, весь текст был написан микроскопическими буквами,
И, между прочим, там сообщалось: нас везут на Колыму. Но на все это я не обратила внимания. Главное, я поняла: папа когда-нибудь вернется. Так прошел целый год в ожидании, что папа вернется. Доченька, иди почитай книгу. Колыма, это же север. Там же так холодно. Что делать? На новом месте нам с мамой было очень тяжело. У мамы были проблемы с руками и с ногой. Она проводила на работе очень много времени, чтобы содержать меня. Мы выживали, как могли. Какой горячий! Нужно срочно что-то предпринять. Нужно срочно бежать в село и просить помощи. Кто там пришел? Ты откуда? Из Москвы. Прямо сейчас? Нет, мы приехали летом. Ну и где же ты жила все это время? Мы с мамой жили у 7 курганов, а сейчас должны жить в этом районе. Пойдем. Ты хочешь кушать? Спасибо, но мне сейчас некогда кушать. У меня беда. Какая? Рассказывай. Моя мама очень больна. Ей нужна помощь. Она очень сильно кашляет и никак не просыпается. Вы не бойтесь, она живая, но она так сильно кашляет. А к нам ты почему пришла? Мама говорит, люди же должны помогать друг другу. Вот я и побежала в село, к людям. А в селе домов не видно, одни глиняные заборы. А у вас дом видно, и дом красивый. И вот я пришла к вам за помощью. Помогите, пожалуйста, маме. Мне больше некуда идти. Так уж и некуда. Ну, наверное, можно пойти в НКВД. Там Арсентьев начальник. Только я боюсь. Вдруг они заберут маму, а маме сейчас нельзя на север. Это так далеко. Папа там сейчас. А мама так кашляет. Пожалуйста, давайте заберем маму сюда. Да что уж теперь делать? Придется забрать. Садись за стол, поешь, пока я буду запрягать лошадь. Пожалуйста, не нужно меня кормить. Поедемте поскорее за мамой. Только у нас совсем нет ни денег, ни вещей. Но я смогу научиться то, что нужно. Я смогу работать, пока болеет мама. Ну и что же ты умеешь делать? Мало что умею. Умею подметать пол, умею вытирать посуду, рассказывать разные сказки и петь различные песни. Только, наверное, это не работа, да? Ну, пожалуйста, помогите маме. Ей же там так холодно, а у вас тепло. Давайте заберем ее поскорее сюда. Да заберем, не переживай, обязательно заберем. Пойдемте, я помогу запрягать вам лошадь. Дед Савелий, укрыв Стеллу и маму соломой, привез к себе домой. Заботливая семья деда Савелия выхаживала и обихаживала Стеллу и маму. Мама быстро пошла на поправку, а весной 1939 года маму перевезли работать на центральную усадьбу. Стелле скоро исполнилось 8 лет, и пора было идти в школу. Как здорово мы сегодня с ребятами поиграли.
играли? Героев гражданской войны, казаки-разбойники. Ты пока почитай, а я к соседке схожу. Мгм. Как же она могла? Как она могла? Отложи-ка книгу. О чем ты сегодня говорила во дворе с ребятами? Да, ничего особенного. Мы в казаки и разбойники играли. А до этого во что хотели играть? В щёса, кажется. А, ты про песню. Ну так и вправду ж песня так поется. Голова обвязанная, кровь на рукаве, след кровавый стелется по сырой траве. И про железняка тоже. Значит, он командир плохой. Разве не так? Да ты что, не понимаешь? Ты забыла, где мы недавно были? Тебе опять хочется туда, к семи курганам? Никогда, слышишь, никогда не говори таких вещей вслух, да еще при посторонних. Помни, кто мы, помни, где мы были. За любое неосторожное слово мы будем расплачиваться. Мамочка, мамочка, остановись. Мамочка, я поняла. Мамочка, я больше никогда, никогда не буду говорить вслух то, что думаю. Мам, почему у нас в справке написано «член семьи изменника Родины»? Разве мы изменники Родины? Нет, дорогая, никто из нас Родине не изменял. Ты уже большая, я тебе могу кое-что рассказать. Но ты должна помнить, об этом нельзя говорить ни с кем. Ни с друзьями, ни с соседями, ни с кем. Понимаешь? Да. Ты была совсем маленькая, когда наш папа уехал, помнишь? Он тогда не по своей воле уехал. Его арестовали и отправили в Магадан в лагерь. Мы с тобой смотрели на карте, где это, помнишь? Но он же ведь не враг народа. Правда? Правда, дочка. Возможно, его кто так летал. А может быть, ему не простили то, что он пошел заступаться за своего сотрудника, которого арестовали раньше. Тот ведь тоже не был никаким шпионом и врагом. И папа пытался это доказать. Таких людей сейчас много в лагерях и ссылках. И мы тоже такие, враги народа. И поэтому нельзя говорить об этом вслух? А Купрановых за что сослали? Это называется раскулачили. У них было большое хозяйство. У богатых крестьян, которые не хотели сдавать свое имущество в общие колхозы и работать за труды в них, просто отбирали все и ссылали в такие вот дальние места. Их называют обильным словом кулаки, а ведь они просто лучше других работали, как лицею, например. Работу не боялись, вот и жили побогаче. Но кто-то решил, что лучше забрать у них и раздать другим. И мы тоже такие? Но ведь Купрановы, они же не враги народа и не считают нас тоже врагами. Ведь с врагами бы никто не захотел дружить, а нам вон как все помогают. Правда, Эля. Хорошие умные люди все понимают. Но ты заметила, что они тоже не говорят об этом вслух? Давай это запомним. Придет время, и, может быть, мы сможем об этом говорить. А сейчас неосторожным словом можно навлечь беду. Не только на себя, но и на других. Запомнила? Да, мам, запомнила. Мам, а ты знаешь, нас скоро будут принимать в пионеры. Это хорошо. Все стали готовиться к вступлению в пионеры. Учились законы пионеров Советского Союза, пионерские песни. На первом сборе рассказывали, что пионер всем ребятам пример, и что в пионеры принимают только лучших. Все гордились и с некоторым трудом, заранее тренируясь на материнских платках, осваивали узел, каким надо было завязывать галстук. Ну, что случилось? Тебя приняли в пионеры. Разве ты не рада? Почему все просто радуются, а я не могу? Мне все время какие-то вопросы в голову приходят. И почему мы все учим, что пионер – это первый и всем пример? А сейчас пионеры берут всех. И двоечников, и даже противного Алтенбека. Ну, положим, если человек тебе не нравится, это не повод не принимать его в пионер. Мало ли, что он противный. Да он же подлый и трус. Он только слабых задирает, кто сдачи дать не может. Небось сильных-то и не трогает. Как
Мам, все говорят, что товарищ Сталин такой умный и справедливый, и то, что когда закончится война, то у нас будет всеобщее счастье. Это что? И нас отпустят, и папа из ссылки вернется. Ох, Элька, сколько же ты вопросов сразу задала. Конечно, когда кончится война, это уже само по себе будет счастье. Только оно, похоже, будет не скоро. Что ждет нас с тобой, и папу, и всех других, как мы, пока еще не знает никто. Придется потерпеть и подождать. Учебный год шел своим чередом. В начале третьей четверти у нас появилась новая учительница. Куда исчезла та, что учила нас с 1 класса, мы не знали. Просто после каникул она не пришла на работу, да и в поселке ее тоже не видели. На следующий день в школе первым уроком была история. Здравствуйте, дети. Садитесь. Я прошу всех открыть учебники. Я просила портреты и фамилии врагов народа тщательно замазать чернилами. Ну что ж, по-моему, все выполнили. Ну, Дольская, я же просила зачернить портреты врагов народа. Разве ты забыла? Нет, Мария Михайловна, я не забыла. Ну-ка, стань прямо и отвечай полным ответом. Нет, Мария Михайловна, я не забыла, но я не смогла этого сделать. То есть как? Когда я была маленькая и раскрасила карандашом в портрете, папа сказал, что мазать по портрету карандашом все равно, что бросать грязь в лицо человеку. Ах, вот как. Папа сказал. Так это ж не просто лица, это враги народа. Она сама, небось, враг народа. Она же сын. Ладно, садись и подумай о моих словах и о своем поведении. А у меня в учебнике портреты замазаны. А кто там был? Маршалы Блюхер и Тухачевский. Там написано, что они первые маршалы Советского Союза, и что они героически воевали в гражданскую войну вместе с Буденным и Ворошиловым. А теперь про них говорят, что они враги народа. А ты веришь? А я не знаю, верите? У нас тоже в деревне были хорошие друзья дедушкины, а теперь оказались враги народа. Тебя, конечно, ругать будут, но ты молчи, а то хуже будет. Моя бабушка говорила, что умный человек не спорит зря, а делает, как считает нужным. Следующий день начался в школе с пионерской линейки. Всех пионеров вместо первого урока выстроили в коридоре. Отряд для проведения пионерской линейки построен. Во всех концах нашей страны люди работают под лозунгом «Все для фронта, все для победы». И пионеры советской страны должны быть сознательными гражданами, прекрасно учиться и помогать взрослым, чтобы тоже помочь фронту. Пионерка Нудольская, выйди вперед. Встань лицом к строю. Решением Совета дружины Стелла Нудольская исключается из пионеров за недостойное поведение. Можешь вернуться в строй, только встань в самый конец. В коридоре стоял обычный школьный гвалт. Бегала малышня, летала чья-то шапка вместо волейбольного мяча, а суборезвых одергивали строгие дежурные. Будто ничего и не случилось. Конечно, побег из школы в платье и туфлях даром не прошел. Стелла простудилась и почти 2 недели не выходила из дома. После болезни она обнаружила, что кто-то из ребят с ней общается, как и раньше, кто-то нет, из-за объявленного учительницей бойкота. Но в целом никакой враждебности она не чувствовала. Учебный год я закончила, как всегда, на отлично, по всем предметам. А осенью мы шли в 5 класс. У нас должны были уже преподавать разные учителя, и начиналась совсем другая школьная жизнь. Верилось, что конец войны недалек, и тогда, может быть, найдется наш папа, и мы опять будем вместе, пусть даже здесь, а не в Москве. Я покажу ему любимую степь, сине-фиолетовые горы, а мама снова станет смеяться, так, как смеялась в Москве.